Теперь лесочки, от милого нету весточки, расхорошенькой Петрушенька, наведено лицо Васеньки, щеголек Николаюшка, погуляем, Колюшенька, пока в цветики Алешенька, пока цветики не сорванные, пока я замуж не отданная. А моя милая обманщица у ворот оставила. Там много еще есть на... Очень много. Петрушенька, наведено лицо Васеньки, щеголек Николаюшка, погуляем, Колюшенька. Погуляем, Колюшенька, да пока цветики Алешеньки, пока я замуж не отдан, пока цветики не сорванные, пока я замуж не отданная. Моя милая обманщица у ворот оставила, оставила. Прихлебался мне. Какой-то кисель. Гороховый, да. Полюбился с этого, с обещанной Алексей. Да, это много-много там, очень много. Ну, а что там еще дальше-то, может быть? Да, не тонка так не подтянешься ремнем, не хороша, не подкупишься рублем. Видишь, какая ты. А тут вместе, наверное, с этого были навезены. Ушнижимски говорили раньше. Ушнижимски песни так пели. Например, вот это плясовая. Слышь, как она начинается-то? Одна Катенька, та наша, где я была. А другая. Как у нашего двора, да еще ката на гора, еще ката на увалена водою полита. Надо быстрее петь-то. Стань девушка на ледо, да у тебя новый башмачок, у тебя новый башмачок, да подкованный каблучок. Маша стала на ледо, да подвернулся каблучок. Подвернулся каблучок, да. Маша пала на бочок, не слыхала, как-то пала. Погляжу, млада, лежу, да я на правом, на боку, да на кисейном рукаву. Я на правом, на боку, да на кисейном рукаву, на кисейном рукаву, да на шелковом поясу. Я туда-сюда поглядь, да гляжу, некому поднять. Я туда-сюда поглядь, да гляжу, некому поднять, да настоящий такой клад, да из Москвы идет солдат. Поди, миленький, сюда, поди, хорошенький, сюда. Да подними меня, младу, да за правую, за руку. Рад бы я поднять, да со сторон люди глядят, да со сторон люди глядят, да над смеять еще хотят. Приведу тебе попа, да все. Приведу тебе попа, да все. Не какого-то отца. Отца, да поди к черту со попом, да со... Вот с этим, поди к черту со попом, да приведи мне камайора серединского полка. Серединского полка. Да чтобы шапка на боку, да. Чтобы сабля на боку, да. Во рту трубка к табаку.
Вот какого я иногда надо майора. А другая опять, это наша была. А Катя маленькая, гулять удаленькая, дама лёху, тёмная гулять, оху, тёмная. Да поди, Катя, в горенку, да топни право ножичку. Да поди, Катя, в горенку, да топни правой ножичку. Да рада, рада быть, да рада ножку топнуть, да рада. Рада быть, да рада ножкой топнуть. Да боюсь, батюшка, родимой матушки. Да я сказала, не пойду, да платом голову свяжу. Да я сказала, не пойду, да платом голову свяжу. Платом голову свяжу, сама в окошко погляжу. Да платом голову свяжу, сама в окошко погляжу. Сама в окошко погляжу, да все про улицу скажу. В окошко погляжу, да все про улицу скажу. На улице улица, да на дворе метелица, да на улице улица, да на дворе метелица. Не метелица идет, да ко мне миленько идет, да не метелица идет, да ко мне миленько идет, ко мне миленько идет, да хоровод девок ведет, да ко мне миленько идет, да хоровод девок ведет. Там еще. Как-то я плохо это помню. Плохо как-то помню. Не с кем ведь петь-то. Никто ведь не... Эти песни никто не знает, не поет здесь. А это мамка мне как. Куда-то. Лея Сергеевна, они... а вы в хоре-то пели, нет? В хоре нет. Я в этом... В Архангельске была такая... Знаете... Хор был... Видишь, забывать все стало. При доме офицеров. Так там мы выступали. Там даже выступали, так не свою, а одежда была. Нам ее шили. А что вы говорите, мама-то вот в эту песню вам пела, да? Катя, а? Катя маленькая, это мама вам пела-то, да? Да. И мы пели на сцене, но это было раньше, и эти женщины были уже старые, пели. Вот эту Катя маленькая.